Сахаджан, доброе утро. Что так рано проснулся? Лежи, спи, отдыхай. Каникулы у тебя. А теперь уже не рано. Вон люди ведут верблюдов на водопой. Ты знаешь что, дедушка, ты буди меня пораньше, когда сам встанешь. Хорошо? Как хочешь, как хочешь. Дедушка, я сам поведу сегодня нашу верблюдицу. Ты мне позволишь? Можно? Можно, веди. Доброе утро, дядя Бабаджан! С приездом тебя! Спасибо! Салам алейкум, Абдага! Ну, приехал! Ва-алейкум салам! И уж вечерком заходи. Спасибо! Доброе утро, Джапага. Здравствуй, Сахаджан. Надолго ты? Надолго приехал? На все лето, Джапарага. У меня каникулы. О, радость для Абды. Теперь ему скучать уже будет некогда. Сахат приехал! Алты! Сахат приехал! Ребята! Сахат с Ашхабада вернулся! Баха, я пробегусь по берегу, глину поищу, ладно? А зачем тебе глина? Я люблю лепить. Знаешь, из глины все можно вылепить. Знаю. А ты умеешь? Конечно. Ну, увидим. Аки, Аяки, посмотри, что я тебе принесла. Ну, вижу косточки. Вишня? Посади. Сладкая вишня, и варенье из нее сладкое-сладкое. Так они же сваренные. Ну и что? А сваренные не сажают. А почему не сажают? А почему из вареных яиц ни одного цыпленочка не выведется? Поняла? А ты слыхал, Сахат приехал? А где он? Да пошел вдоль берега, глину ищет, хочет лепить. А ты что, ловишь рыбу, да? Сказал, я тут буду строить электростанцию. А зачем она тебе? Здесь в каждом доме свет. А я хочу сам построить. Вот здесь.
Здесь вода быстрее течет. Здесь, прям в саду. Да, и это будет гидроэлектростанция, то есть водяная электростанция. Мы по физике проходили. Вот видишь, чертежи. Вот здорово. Дедушка! Сын Бабаджана-механика строит на Арыке свою электростанцию. Скажите, пожалуйста, какой шустрый. Мало ему света, хочет добавить. Он физику проходил. У него чертежи есть. Все по плану у него. Вылитый отец. А что, Бабаджан-механик тоже строил электростанцию, да? Нет, станцию не строил. А вот незадолго до войны соорудил ветряную мельницу. Они ее вместе с своим дядей Аманом построили. Друзьями были. И на фронт уходили в один день. Бабаджан вернулся домой. А твой дядя Аман... Люди говорили, уезжай, Бабаджан, ты толковый, учись. Но ему нужно было кормить большую семью. Не поехал. А я тебе так скажу. Спасибо ему за эту мельницу. А то ведь далеко приходилось нам возить зерно. За нее и Бабаджана хвалят, и память о дяде Амане хранят. Не бери, это моя! Это моя, твоя вон куда долетела? У него только до кустов долетела. А моя выше всех. Ты не думай, Аки, давай соревноваться. Чья выше полетит? Я спешу к Абды-ага. Он мне обещал тюльпек шить. Отговариваешься? Скажи лучше, что боишься соревноваться. А чего мне бояться? Смотри, какой у меня наконечник. Я у деда в сундуке нашел. Ты бы эту гильзу учителю Мухаммеду отдал. Она вся старая, ржавая. Такие учитель Мухаммед для школьного музея собирает. Нет, пускай сначала соревнуется, потом отдаст. Давай, чего там? Все равно она у него далеко не полетит. Тяжелая. Это мы еще посмотрим. Тогда остановись с нами рядом. Попробуй разок. Команду, Юсуп. Раз, два, два с половиной, три. Ну зачем она тебе? Сделаешь новую. А где я гильзу возьму? Та была дедова. Аки, а там тебя мой дедушка ждет. Сам просил тюльпек сшить, а сам не идешь. Я стрелу свою потерял. Она Да? была у него с наконечником. А ты разве не видел, куда она упала? Не видел. Мы все свои нашли, его нет. Везде искали, не нашли. Соревнования устроили. Чья выше долетит? Чего ж ты тогда плачешь, Аки? Ты же победитель. Все стрелы вернулись, а твоя еще летит. Может, она вокруг солнца летает, вроде спутника. Мне жалко дедовой гильзы. Лучше бы я отдал учителю Мухаммеду. Может быть, она когда-нибудь вернется на землю?
Лето уже наступило, да? Да, да. А можно мне искупаться? Теплые. Можешь купаться. Беги. Купайся. Захар, у тебя братик родится, ведь первый в воду окунулся. Братик, не знаю, но наша верблюдица обязательно принесет верблюжонка. Ну, может, завтра, а может, сегодня ночью. Не печальтесь. Будет вам верблюжонок. Идемте. Деда, а кем был дядя Аман? Где он работал? Мальчишка ведь на войну ушел. Никем еще он не успел стать. А выучил бы я его на инженера, если бы с войны вернулся. Уж очень любил всякие железки. Он был лихой джигит, сынок. Нет его фотографии, чтобы показать тебе. Не сохранилось.
Вот знаешь, как живого вижу перед собой. Постой-ка. Видишь, что осталось в этом узелке? Орден. Медаль тоже. Да, кровью заслужил. А это кто? Это Да. Хатиджа. Хороший, да? Да. Если бы не Бабаджан механик, не знал бы я, что у моего сына девушка была. Он эту фотографию с фронта привез. Командир части, говорит, отдал ему. Нашел среди документов Амана. Видно, очень она ему была дорога, эта Хатиджа. Раз уж с собой фотографию возил. Бабаджан ее хорошо знал. В соседнем ауле вроде жила. Вот и все. Ну, иди отдыхай, сынок. Я тебя рано разбужу. Хорошо, дедушка. Спокойной ночи, дедушка. Спи спокойно. Деда, верблюдица встала. А чего это она? Может, ей не здоровится? Ай-яй-яй-яй. Что такое? Сейчас посмотрим. Здорово она, сынок, наверное, и проголодалась. Или сон плохой видела. Доброе утро, дедушка. Доброе утро, сынок. А почему ты меня раньше не разбудил? Мы вчера с тобой разговорились, и ты поздно лег. Вот я и хотел, чтобы ты поспал подольше. Смотри, что я нашел. Неси своему другу Аки. Это его стрела. Да, он вчера ее потерял. Как ты мог догадаться, деда? А потому и догадался, что вот увидел эту самую гильзу. Дедушка твоего Аки раньше был самый знаменитый охотник на всю округу. А сейчас в ауле больше ни у кого и винтовки нет. А он говорит, в музей отдам. Вот чудак. Не беги, Сахаджан, не беги. Ей теперь вредно торопиться. Чебан никуда без нее не уйдет.
обновкой тебя, Сахаджан. Ох, какой тельпек тебе дедушка шил. Красавцем джигитом. И жара тебе в этом тельпеке не страшна. Спасибо, Джапар ага. Мы поведем вашу верблюдицу в стан. Молодец. Ну, ведите, ведите. Гильды, види верблюдицу. Аки! Аки! Вот твоя стрела. Дедушка ее нашел. А ты говорил, до солнца долетело. Вращается вокруг него вроде спутника. В следующий раз долетит. Бахара, наша верблюдица обязательно принесет верблюжонка. Я вчера первым в воду окунулся. Байрам, откуда у тебя взялась эта пилотка? Мне дядя позволил поносить. Он из армии вернулся. Отдай! Отдай, слышишь? Отдай! Здравствуйте, Назар ага. Здравствуй, Сахаджан. С приездом тебя, дорогой мой. Назар ага, деда просил, чтобы вы присмотрели за нашей верблюдицей. Обязательно. Я уж теперь глаз не спущу с нее. Ты уж не бойся. Дедушка твой беспокоится не напрасно. У тебя вот кончатся твои каникулы, ты в Ашхабад уедешь. А дедушке опять одному оставаться. А с верблюжонком ему не так скучно будет. Чу, чу. Деда, а хочешь, я буду жить у тебя и буду тебе помогать? А в школу и здесь можно ходить. Мне с тобой хорошо. А на кого ж ты родителей оставишь, а? Думаешь, они не скучают без тебя? Нет, ты уж еще с ними поживи. Пусть они от твоего тепла греются. А вот вырастешь, возвращайся ко мне в аул. Я научу тебя всему, что сам умею. И будем жить. Здравствуйте, Бабаджан механик. А, Сахаджан, здравствуй. Скажите, далеко тут у вас соседний аул? А какой тебе соседний аул?
Тут много соседних аулов. А вот тот, где живет тетя Хатиджа. Мне дедушка про нее рассказывал. Ну что ж, я тебе покажу, где тот аул. Видишь, вон тропиночка за базой. Вон, видишь? Да. Вот эта тропиночка как раз и ведет к аулу, где живет тетя Хатиджа. Ага. Да тут недалеко. По этой тропинке твой дядя не раз ездил к ней на велосипеде. Ну вот, носи на здоровье. Ух ты, вот это да. Смотри, не загордись. Красиво. Здорово. А вот и Акиджан идет. Тельпек твой еще не готов. Сегодня закончу. А это чьи? А это Дурды, это Реджепа, а это одного мальчика из соседнего аула переделать просил. А для твоего Тельпека еще шкурка не размята. Можно мне размять, Абды-ага? Я же умею. Вон она. Вон висит. Бери. А, Клыч, что это у тебя с Тельпеком? Нашего шарика еле отобрать. И я зашью, а шарик снова разорвет. Или на себя наденет. Помнишь, как у него шарик все учебники, тетради съел? Он его писать и читать учит. Собачку Ну и что? Он его любит. любит? Это он молодец. А ну давай сюда. Зашью, Тельпек. О, неплохо он его разделал. Не беда. Как говорится, дело мастера боится. Абды-ага, Абды-ага, ваш верблюжонка принесла. Вон Чабан его на ослике везет. Ай, умница наша, Бахар. Ну, спасибо. А вот угощение за добрую весть.
покрасил небо в синий цвет. Кто зажег в тюльпане огонек ясный, кто включает в розе красный свет. Кто зажег в тюльпане огонек ясный, кто включает в розе красный свет. Май, май, знай, знай, дай, дай, песня моя дай, ответ на мой вопрос. Кто зажигает, кто зажигает лампочки тюльпанов роз. Хочу я знать один секрет, кто же красит лук в зеленый цвет. Кто зеленый кисел рисовал листья, кто зажег в траве зеленый свет. Кто зеленый кисел рисовал листья, кто зажег в траве зеленый свет. Май, май, знай, знай, дай, дай, песня моя дай, ответ на мой вопрос. Кто зажигает, кто зажигает лампочки тюльпанов роз. Хочу я знать один секрет, кто покрасил самый лучший цвет. Кто покрасил самый лучший цвет песню, кто зажег над песней в небе свет. Кто покрасил самый лучший цвет песню, кто зажег над песней в небе свет. Май, май, знай, знай, дай, дай, песня моя дай, ответ на мой вопрос. Кто зажигает лампочки тюльпанов роз. Ну вот, попробуем. Как вкусно! А теперь за работу. Можно разносить. Джапарага, дедушка прислал вам чай. О, спасибо, спасибо, Сахаджан. Какой прекрасный чал. Вот что значит кувшин из голубой глины. Она что? Она, эта глина, правда голубая, да? Знаешь, Сахаджан, хороший человек посмотрит, скажет голубая. Плохой посмотрит, скажет серая. Так что, памятники, может, тоже делают из голубой глины, да? Ну, конечно. Даже верблюжонка делают только из голубой глины. Живого. Живого прямо. Хороший урожай в этом году.
Салам алейкум. Валейкум салам, бабаджан. С хорошим тебя урожаем, Абды-ага. Вот что значит умелый садовник. Душа просто радуется. И помощники у тебя один лучше другого. Мне в таких. Учителя Мухаммеда просить хотели, чтоб привел ребятишек помочь. А они, вот видишь, сами прибежали. Вижу. Неси, детка. Ну, пойду. У меня там работа по горло. По помощь. Будьте здоровы. О, Абды-ага, принимай гостя. Добро пожаловать, Джапар. Привет. Ну, давай, давай. Все. Отсюда. Вторая корзина тоже твоя. Спасибо, дорогой. Вот хорошо. Еще привезу. Почему добру пропадать? Давай, давай. Вези, вези. Спасибо. Деда, где он их столько нарвал? Он их не нарвал. Вот у нас в саду ягоду упадет ворык, а Джапар-ага у себя в арыке их вылавливает. Как это? У него есть такая сетка, он ее ставит вот так, поперек русла. Воду она пропускает, но задерживает ягоды. Он потом их руками собирает. Джапар-ага добрый человек. И гончар очень искусный. Мог бы сыновей обучать своему ремеслу. Да они в городе живут. Окей, здорово. Давай вместе рвать. Давай. Здравствуй, Саха. Здравствуй, Ашир. Как там твоя электростанция? У меня все готово. Только динамки не хватает. От велосипеда сойдет? Конечно. Велосипедный нужен. Я отдам свой. Все равно я не езжу ночью. Аки, а ты дашь мне свой велосипед прокатиться? Конечно. Сахаджар. Вот где я беру эту самую голубую глину. А тропинка где? А зачем тебе тропинка, сынок? Когда есть новая асфальтированная дорога.
Ах ты злой дождь, что ты сделал с моими фигурками? Ашира, ты знаешь, у меня тоже все фигурки поломало. А ты думал, гроза, ливень. Они же у тебя были глиняные. Вот смотри, железные, а все-таки снесло. Теперь буду знать. Так крепко закреплю опоры, ни одна гроза не снесет. Я тоже теперь буду лепить из прочного материала. Из голубой глины. У дяди Джапара ее целый карьер. Учитель Мухаммед, скажите, кто это? Герой. Он учился в нашей школе. А кто его вылепил? Джума Мамедов, знаменитый скульптор. Ученик нашего Джапара Аги, гончара. Джапар Ага, я пришел к вам учиться. Возьмите меня в помощники, а? В помощники? Ах, ты мой хороший. Возьмите. Я хочу быть как Джума Мамедов. Я тоже хочу быть художником. Лепить скульптуры. Абды-ага! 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 Абды-ага, верблюжонок заболел! Ой, побежали! Сахат, доктора! Сейчас, дедушка! Идите на ферму, что-то ее долго нет. Пошли! Что случилось, Абдага? Верблюжонок заболел. Ждем доктора. Придется нам без него, Абдага. В пески уехал к овцам. Простудились во время бури. Может, он у вас тоже простудился? Может, и простудился, но помочь-то надо. Давайте, Абдага, я его в райцентр отвезу. В лечебницу ветеринарную. Согласны? Ну что ж, вези. Пусть только вылечит его.
Деда, дедушка, идет! Не надо. Успокойся, успокойся. Ну, что ты? Ну. Сахат, веревку дай. Ну, что ты? Не надо. Ну, хватит. Вот. Так, тихо. Вот, успокойся. Где здесь ветеринарная лечебница? Вот тут, недалеко. Нет, сюда нельзя, у нас объявлен карантин. А мы, тетя, из-за нее сюда пришли. Она соскучилась по верблюжонку. Даже в стадо не хочет идти, просит верблюжонка. Да неужели не хочет стада? А верблюжонка вы вчера сами привезли? Это не мы, это вчера дядя Байрам привез его из аула к вам. Да, действительно, вчера привозили вашего верблюжонка. Уже и врач посмотрел. Сейчас мы спросим его. Ташли, Бабаич, как у нас тот вчерашний верблюжонок? Одну минуточку. Да с ним ничего страшного. Он только немножко простудился. С малышами-то часто бывает, как вам известно. А вот за ним пришли. Кто пришел? Вот эти молодые люди? Умники. Ну что ж, я не возражаю. Забирайте его. Сахат, наш верблюжонок
верблюжонок тихий стал, даже перестал прыгать. Конечно, он у нас пока слабенький, но еще попрыгает. Когда я вырасту, я обязательно стану ветеринарным врачом. И тогда я буду лечить больных животных. Их не надо будет водить в лечебницу. Я очень люблю животных. А я скульптором. Вот научусь хорошо лепить. Обязательно вылеплю статую дяди Амана. Глину возьму у Джапара Гончара. Я уже поступил к нему в ученики. Да что же это я вижу? Верблюжонка ведут. Ну что у меня за ученик? Красота! Наш верблюжонок уже выздоровел, Джапар Ага. Ребята, верблюжонка ведут! Веди ее. Мальчик, ты к нам? Здравствуйте, тетя Хатиджа. Тут ты. Это мою маму зовут Хатиджа. А вы не она? Тебе моя мама нужна, да? Пойдем, она дома. Мама, к нам гость пришел, видишь? Добро пожаловать. Проходи, садись. Ничего, постою. Я племянник моего дяди. Ну, а кто твой дядя? Дядя Аман. Кто же еще?
Ты, значит, внук Абдега? Да, меня зовут Сахат. Да, это он. Твой дядя Аман. Thank you.